На золотом крыльце сидели царь, царевич, король, королевич, сапожник, портной. Кто ты будешь такой? Ты кем играть будешь? Гастроэнтеролог. Я айтишником. А ты? А я выбираю роль обиженного. Энни, Бенни, лики-паки, буль-буль-буль, каляки-шмаки, теус, теус, лимпа-пеус, квакус. А ты чё такой грустный? Я просто много знаю. А ты веселый, потому что еще ничего не знаешь. One guy who didn't give a fuck about it. Я только сол, но плать не на сол, тебя не на сол, опять не на сол, но я сол за сол, тебя не на сол, я сол не на сол, но я сол за сол. Come on. Ain't nothing wrong with me. What the fuck is wrong with you? Sucker. Ветер в Ивах, ветер голова. Ты снишься сам себе в своих снах. Голова. Бежишь от кого-то или сам от себя. Прах, где развеюсь. Страх, где денешься. Стоишь голый посреди дороги. Нападает то ли зомби, то ли волки. Бом! Умираешь от скуки. Звон! Ты оглушен, едешь, но пусто за рулем. Тебе пусто, тебе грустно. То ли тебе пусто, то ли тебе грустно. Жуй хорошо, жуй хорошо, жуй хорошо, жуй хорошо, жуй хорошо. One guy who didn't give a fuck about anybody. Победи свой страх. Ты раздави свой страх. Победи свой. Ты разруби свой. Ну шо ты? Ну, шо ты, в отличие от «как ты» является сугубо философским вопросом. Ибо «что ты» в переводе с древнефилософского означает «что ты», чем ты являешься на данный момент, здесь и сейчас.